Здравствуйте. Это разговоры у камина об истории и современности. И снова на нашем календаре печальная дата. 140 лет назад от рук террористов пал один из лучших государей России. Император Александр II, царь-освободитель, государь-реформатор. И сегодня я хотел бы немного поговорить о месте этого государя в истории России, о его реформах и о самом цареубийстве, о том, кем были люди, которые подняли руку на русского государя. Надо отметить, что государь Александр II был человеком совершенно необычным. Может, само его рождение было знаком Божьей милости для России. Напомню, он родился 17 апреля 1818 года в семье великого князя Николая Павловича, третьего сына императора Павла Петровича. Его рождение было встречено всей России с необычным ликованием. Любое прибавление в императорской фамилии, конечно, повод для радости для подданных, но здесь был особенный случай. Дело в том, что после трагедии в Михайловском замке, когда 11 марта 1801 года был убит император Павел Петрович, подданным было объявлено, что он скончался от апоплексического удара, в семье Романовых не рождались дети. Вот 4 великих князей: Александр, Константин, Николай, Михаил, и ни одного нет детей. Ни одного. Александр Павлович, благословенный государь, красивый мужчина, победитель Наполеона, а детей нет. Дети в представлении традиционного общества – это благословение Божие. Если у государя нет детей, значит, Господь нашего государя за что-то не любит. Почему нет детей? Может, не напрасные слухи-то ходят о том, что было в Михайловском-то замке, что не от апоплексического-то удара государь Павел Петрович-то помер. И вот в 1818 году свершилось. Благословил Бог семью Романовых. У Николая Павловича родился мальчик. Поэты увидели в этом предзнаменование. Пишутся стихи о том, каким государем будет этот ребенок, когда он зайдет на престол. И действительно, император Николай Павлович, вступивший на престол 14 декабря 1625 года, постарался подготовить своего сына и наследника к высшей власти. Сам государь Николай Павлович остро ощущал свою недостаточную подготовку к управлению империей. Он все-таки император по неволе. Императором был его старший брат, должны были наследовать его дети, или брат Константин, а вот пришлось ему. И поэтому сына он постарался подготовить к власти наилучшим образом. Это и прекрасное образование, это и воспитание. А самое главное, это соучастие в государственных делах. Пожалуй, никогда еще в истории России государь так не привлекал наследника к участию в государственных делах. Если употреблять какую-то византийскую терминологию, то начиная с 40-х годов XIX века Александр Николаевич был фактически соправителем своего отца, императора Николая I. То есть в начале 1655 года, когда Александр Николаевич вступает на престол, это был человек хорошо подготовленный и теоретически, и практически к роли русского государя. Править ему пришлось сложный момент. Вторая половина XIX века – это одна из самых бурных эпох в истории человечества. Колоссальный темп научно-технического прогресса, меняющий просто облик мира, жизнь людей, вплоть до распорядка дня и так далее. С другой стороны, это пробуждение национальных чувств народов, складывание новых национальных государств, новые формы политики. С третьей стороны, это рождение того, что мы называем информационным обществом, появление первой в мире системы мгновенной связи, телеграфа. То есть эпоха очень бурная. И перед государем стояла задача вписать Россию в эту эпоху. И Александр II и его подчиненные, его соратники с этим справились. Пожалуй, впервые, чуть ли не единственный раз в истории России мы имеем дело с заранее продуманной, цельной программой реформ, логически вытекающих одна из другой. Я напомню основные из них. Крестьянская реформа. Освобождение крестьян от крепостного права. Задача стояла еще давно.
Но сначала узурпатор на престоле Екатерина II не решает проблему, усугубляет ее, превратив крепостное право в барство дикое, без чувства, без закона. А потом ее внуки Александр и Николай пытаются что-то с этим сделать. И получается не очень. Александру Николаевичу предстояло решать застарелую проблему, при этом постараться учесть интересы двух нужнейших для государства сословий. Потомственного дворянства, составлявшего костяк помещиков, собственно, составлявшего помещиков, и крестьян. И реформа разрабатывалась очень сложно. И, безусловно, при ее проведении были определенные недостатки, но проблема-то была решена. Крестьяне перестали быть крепостными. И все это произошло без социального взрыва, без новой пугачевщины и без разорения, что дворянство, что и крестьянство. Конечно, разнявшаяся цепь великая разнялась и ударила одним концом по баяну, другим по мужику, но удар этот был весьма смягчен, очень мудрым продуманием реформы. Создание системы земского самоуправления был одним из интереснейших опытов организации русской государственности. Фактически это опыт взаимодействия власти и общества по решению насущных программ людей. Государство доверилось обществу, общество пусть не сразу, но это доверие оправдало. Интереснейшая система, позволявшая учитывать и государственные интересы, и мнение людей, живущих на месте. Кто управлял русским городом имперской России? Горожане. Кто управлял уездом? Сельские жители. Сельское земство. Государственной власти на уровне уезда не было. Давайте посмотрим на судебную реформу. Вопрос о правосудии всегда был в центре внимания русского государства. Но весь XVIII век проблем накапливал. И лишь Александру II удалось ее разрешить. Ему и его помощникам удалось создать очень эффективную систему гласного, открытого и быстро работающего суда. Это была гораздо более совершенная система, чем та, которой обладает Российская Федерация сейчас. Вообще в истории русского права судебная система Александра II – это непревзойденная вершина, к которой надо стремиться. Просто повторить которую уже будет большим достижением для России. Русский суд был одним из самых эффективных, честных в Европе. Это отмечают и современники, и современные исследователи. А далее. Военная реформа. Вызвана была военной революцией эпохи второй половины XIX века, появлением современного нарезного казнозарядного скорострельного оружия, новой формы войны, новой формы ведения боевых действий. Это потребовало радикальной реформы армии, эта реформа произошла. Но я не буду касаться чисто военных аспектов реформы, там много было интересного, но важно другое. Введенный в 1774 году, устав о всеобщей воинской повинности фактически уравнял сословие империи в правах. Он имел колоссальное социальное значение. Отныне служить и защищать Отечество должен был и потомственный дворянин, и сын вчерашнего крепостного, причем на одинаковых условиях. Были льготы по образованию, по семейному положению, но не по сословию. В стране обычно остаются экономические реформы Александра II. Именно Александру II мы обязаны созданием огромной сети железных дорог, грандиозному экономическому буму, созданию целых отраслей промышленности, развитию русского предпринимательства в его эпоху. А чем оно вызвано? А вызвано очень грамотным экономическим законодательством, которое опять же уравняло всех подданных в империи в экономических правах. Отныне не надо было становиться купцом, чтобы заводить фабрику. Удобная, эффективная система свидетельств на коммерческую деятельность поощряла инициативу подданных. Была очень удобная для развития экономики. Можно еще вспомнить преобразование Александра II в области народного образования. Можно вспомнить его преобразование, связанные с управлением окраины империи и так далее. Конечно,
Государь-император Александр II не был столь ярким харизматиком, как другой реформатор России, Петр Великий. Он не рубил лично ни доски на верфях Амстердама, но не рубил личных голов подданных. Всегда вопрос о цене преобразований – это очень острый вопрос. Реформы, преобразования в социальной, экономической, политической жизни государства всегда несут не только новые горизонты, но и приносят проблемы. Петр Великий относился к этим издержкам преобразований довольно легкомысленно, можно сказать и так. Может быть, было другое время, другие обстоятельства, но цена петровских реформ для России была весьма высока. И вспоминая о Петре Титане, величайшем государе в русской истории, надо помнить и о цене, которую заплатила Россия за это величие. Реформы Александра II по своим масштабам и значимости нашей истории, сравнимые с петровскими, происходили несравненно мягче для населения. Современные историки говорят, что даже уровень жизни в эпоху реформ не понизился. Я сошлюсь на исследование замечательного петербургского историка, доктора исторических наук Бориса Миронова. Государь не рубил голов, не брил бород, вообще не делал резких движений, которые могли бы спровоцировать общество. Это была планомерная работа. Конечно, Петр Великий, лично ведущий солдат в бой на поле Полтавской битвы, куда более выигрышная фигура в плане образа, в плане пиара, чем Александр II, который, прибыв на театр военных действий русско-турецкой войны, не стал вмешиваться в работу своих генералов, а посещал тех же солдат в госпиталях, старался облегчить их страдания. Петр Великий, лично размечающий, где что построить в Петербурге, и Александр II, ведущий свои преобразования за кабинетным столом. Вот почему-то мы в России придаем большее значение вот этому внешнему блеску, позе, харизматичности. А про Александра II пишут, ну какой это государь, он и либерал, он и нерешительный, и формы-то половинчатые. Не то что половина, 2/3 реформ Петра были просто спонтанными решениями, часто заброшенными на полдороги, нас не вспоминают. Вот она сила образа, харизматичности. Я не призываю низвергнуть с величественного пьедестала фигуру Петра Титана. Я просто призываю вспомнить, что в истории России был другой опыт преобразования. Не менее заслуживающий уважения и не менее заслуживающий повторения. 1 марта 1681 года государь был убит. Как отметил в стихах современный поэт, кровь народа открыта государевой кровью. Конечно, государя убивали и раньше. Стены Ропшинского дворца помнят и убийство императора Петра Федоровича. Стены Михайловского замка вспомнят убийство императора Павла Петровича, но что важно, во всех этих случаях целью заговорщиков был именно сам государь. Если мы посмотрим, побочный эффект, он небольшой. Когда гвардейцы Палина штурмовали спальню государя в Михайловском замке, было ранено 3 человека, и то раненым оказали медицинскую помощь, никого не добивали, не стремились к лишним жертвам. Целью был государь. Для революционеров, народовольцев тоже. Но обратите внимание, насколько пренебрежительно эти люди относятся к случайным жертвам. Позвольте обратить внимание на несколько примеров. 19 ноября 1679 года народовольцы пытаются взорвать царский поезд. Ошибаются, подрывают Свитский, вагоны летят под откос, хаос, смятение. Только каким-то чудом не было человеческих жертв, никто не погиб. Но ведь террористы подрывали состав, который, по идее, должен был быть полон людьми. Да, один из этих людей государь, но сколько там людей, непричастных никакой политике. Проводники, смазчики, железнодорожные служащие, повара, лакеи, слуги.
Их-то за что? А вот так вот. 5 февраля 1880 года человек, известный как Степан Халтурин, подчеркиваю, многие исследователи считают, что это псевдоним, а не реальное имя, принес в Зимний дворец взрывчатку и организовал взрыв. Покушение на государя. Взорвать государя в собственном доме. В результате этого теракта погибло 11 солдат лейб-гвардии финляндского полка. Простые русские мужики в солдатских мундирах. 56 человек ранено. Император и его семья не пострадали. Конечно, то, что император не вошел в ту комнату, под которой Халтурин заложил бомбу, было случайностью. Но Халтурин не мог не знать, что взрыв заденет не только государя, а наплевать. Наконец, 1 марта 1881 года бомбист кидает бомбу в царскую карету. Государь не пострадал. Погиб Александр Малеичев, казак Терского лейб-эскадрона из охраны государя. И смертельное ранение получил 14-летний мальчик Григорий Захаров. Мальчик из мясной лавки, торговавший пирожками. Ребенка-то за что? А наплевать. Революционерам было наплевать на случайные жертвы. Ради революции можно убить не только государя. Можно убить и кого-то еще. Солдата, слугу, казака, мальчика, случайно подвернувшегося под руку. Этот стиль революционные террористы будут исповедовать постоянно. Вспомните покушение на Столыпина, когда группа эсеров попыталась подорвать его приемную на даче на Еладином острове. Страшный взрыв! 30 человек погибает, премьер уцелел. Кто погиб? Да люди, пришедшие на прием. Талантливый изобретатель бронетехники князь Накашидзе. Вдова с детьми, пришедшая просить о помощи. Чиновники, просители. Плевать, революция. Это было очень грозное предостережение русскому обществу. Посмотрите на людей, которые борются с царем. Ладно, с царем. И вы для них ничего не значите. Они вас готовы убивать. Кровь народа открыта государевой кровью. Даже своей смертью император Александр II пытался предостеречь. Может быть, это и есть главный урок, который стоит извлечь из трагических событий 1 марта 1881 года. Нельзя ставить цели исторического развития, исторического, социального, политического развития, не задумываясь о цене этих достижения этих целей. Император Александр II, проводя свои великие реформы, помнил об их цене. Те, кто подняли руку на государя, за ценой не стояли. Им было наплевать, сколько людей погибнет ради их целей. И вот в этом и принципиальная разница. Вопрос о цене любых изменений и преобразований. Если какая-то политическая, социальная группа ставит этот вопрос и говорит, какие средства допустимы, какие нет, с ними можно иметь дело. Если вопрос о цене и о последствиях даже не ставится, от таких людей стоит держаться подальше. Спасибо за внимание.